Вторая книга Паралипоменон, 7 глава. Вторая Паралипоменон, 7 глава, 12 стиха по 14. 12 по 14 стихи. 12 стиха по 14. И явился Господь Соломону ночью и сказал ему: я услышал молитву твою и избрал себе место это в дом жертвоприношения. Еще раз. И явился Господь Соломону ночью и сказал ему: я услышал молитву твою и избрал себе место это в дом жертвоприношения. Братья и сестры, какое место, о каком месте Бог здесь говорит, что Он избрал себе? Храм, церковь. Соломон построил только что храм для Господа, и Бог ему говорил, и он молился. В 9 стихе он собрал весь народ, в 9 стихе, и в день 8 сделали попразднество. Ибо освящение жертвенника совершали 7 дней и праздник 7 дней. На английском мне нравится, как там написано. Написано, они сделали плащный праздник. Такое интересное выражение. Плащный праздник. Сплащи. Они плакали. Плащебный, да. Плащебный праздник. Как это может быть плачебный праздник? Это потому что они рыдали перед Богом. Они молились перед Богом. Они взывали к Богу от всего сердца, чтобы Бог услышали. Они молились, они плакали, они разделяли свои одежды и просили: Боже, посети этот храм. Пускай этот храм будет место, где ты будешь являть свою славу своему народу. Братья и сестры, слишком много также сегодня храмов, где Бога уже нет. Слишком много, братья и сестры, церквей, откуда Бог уже давно ушел. Бог уже давно покинул некоторые здания, которые мы называем с вами церковь сегодня. Есть некоторые места, где люди собираются, где Бога уже нету там. Бог не исцеляет больше. Бог никого больше не спасает. Бог больше никого не может освободить от наркомании, от курения, от пьянства и так далее. Потому что Бог ушел отсюда. Братья и сестры, у меня есть вопрос к вам сегодня. Неужели Бог вообще уже не способен ни к чему? Неужели Бог уже мертв? Неужели нету живого Бога на свете, который может убрать депрессию? Неужели нету Бога на свете, который может освободить от рака? Неужели нету Бога на свете, который может освободить от коляски? Неужели Бог, который явил свою славу в Библии, Бог, который явил свою славу в Ветхом Завете, неужели Он перестал существовать? Неужели нету искреннего Бога? Если экстрасенсы могут снять головные боли, где же Бог? Если бабки могут делать какие-то чудеса, какие-то фокусы, где же живой Бог? Братья и сестры, Библия говорит, ищущим Его находят Его. И поэтому мы собираемся, чтобы искать настоящего Бога, потому как это написано в Библии. Нам не нужно ходить в церковь только ради того, чтобы посещать церковь. Нам не нужно ходить в церковь, потому что так принято. Нам не нужно ходить в церковь больше, чтобы смотреть на картины и красоты здания. Нет, пора познать самого Бога. Пора попросить у Бога: Боже, яви себя мне. Если ты жив, яви себя мне. Если ты жив, прояви свою силу. Если ты жив, Боже, посети меня, посети мою жизнь. Я хочу говорить вам сегодня,
Я смеливаю сказать вам, что есть живой Бог на свете. Я смеливаю сказать вам, что Бог, о которой Библия говорит, Он все еще сильный Бог. Он все еще могущественный Бог. Его сила не уменьшалась, Его благодать не прекратилась. Его спасающая рука, она не укротилась. Есть Бог, который спасает. Есть Бог, который исцеляет. Есть Бог, который освобождает. Есть Бог, который дает покой. Есть Бог, который приносит мир и радость в сердце. Есть Бог, который поднимает угнетенных. Есть Бог, который убирает депрессию. Есть Бог, который исцеляет болезни от недуги. Есть Бог, который способен сегодня. Есть Бог, который взывает слав с троне славы и говорит: я есть им, я есть им, я есть живущий, я есть тот, кто был вчера, я есть тот, кто я есть сегодня, и я не изменюсь завтра. Он живой Бог. Поэтому, когда мы приходим в церковь, братья, время играться в церковь прекратилось. Когда ты приходишь в церковь, когда ты еще дома находишься, молись Богу: Господь, я хочу Тебе познать поближе сегодня. Посети нас сегодня. Яви себя мне сегодня. Покажи мне что-то новое. Скажи мне что-то свежее с неба. Господь, ободри меня сегодня. Господь, наседай меня сегодня. Господь, делай себя реальным. Более реальным для меня сегодня. Яви Твое чудо, чтобы я видел сегодня. Боже, яви себя. Я хочу приблизиться к Тебе сегодня. Братья и сестры, тебе не надо приходить сюда только чтобы смотреть на группу прославления, только чтобы играть, чтобы только, хлопать и так далее. Иди сюда, чтобы искать Его лицо. Только Его лицо способно исцелять. Только Он способен поднимать. Только Он, не я, не кто-нибудь другой. Есть живой Бог. Большинство людей вокруг нас не знают, что есть Бог. Большинство людей знают, что может быть какой-то Бог, где-то абстракция. Hello, дорогой. Бог тебя привез сюда, чтобы Бог стал для тебя не абстракцией, а личностью. Он хочет стать другом для тебя. Он хочет стать утешителем для тебя. Он хочет стать помощником для тебя. Он хочет стать отцом, любящим отцом для тебя. Дорогой мой, забудь об этих эйфории, энергии, биополе. Бежи личность Бога. Да, Он есть дух. Мы его не можем видеть физически, но Он есть личность. Потому что мы с вами тоже есть дух внутри. Я есть не то, что вы видите, я есть то, кто говорит. А то, что вы видите, это дом, где я живу. Некоторые из вас не поняли. Я говорю, я есть не то, кого вы видите. Я есть тот, кто говорит. А то, кого вы видите, это не я, меня вы видите. Это дом, где я живу. И вы тоже. Вы есть тот, который внутри. Поэтому восстань в духовном человеке, твоей духовной личности, и начни побуждать этого духа внутри тебя стать. Начни открывать твои духовные глаза, чтобы начинать ощущать Бога Божия. Ближе к себе и прикоснуться к Нему. Ближе обниматься с Ним, ходить с Ним, любить Его, выкладываться к Нему. О, так чудно ходить и знать Бога. И Соломон очень хотел, чтобы люди знали Бога в его время. И он построил храм. И он позвал всех народ. Весь его народ. Представляете себе, всю страну позвал. Около 2 миллионов людей. И говорит, давайте все мы будем встать на наши колени. Будем молиться Богу. Будем взывать Богу. Будем плакать перед Богом. Будем взывать, чтобы он явил себе. И вы послушайте себе, что, представьте себе, что случилось. После этой молитвы все пошли отдохнуть, они пошли спать. И в 12 стихе написано: и явился Господь Соломону ночью. Алло, ищущих Его находят Его. Пора тебе начинать искать не просто знамение Божье. Пора тебе начинать искать не просто идеалов, какие-то медитации или что-то другое, религию.
Para тебе начинать икать его. Приблизьте ко мне, он сказал, и я приближу к вам. Соломон делал шаг, чтобы приблизиться к Богу. Он взывался к Богу в посте. Он взывался к Богу в молитве. Он взывался к Господу в смирении. И написано, и явился Господь Соломону ночью. Кто бы хотел, чтобы Бог явился ему? Но я вам скажу, большинство из вас Бог не проявится физически. Вообще никому из вас не проявится физически. Немногим из вас проявится через сон или через видение. Но основной способ, как Бог явит себя людям, это в душе, это в сердце, это в духе, внутреннем человеке. Чтобы ты мог духовным зрением видеть его. Чтобы ты мог духовным ощущением ощущать его близость. Чтобы ты мог духовными руками дотрогаться до него. Вы понимаете, что я имею в виду сейчас? Братья и сестры, однажды я читал в одной книге, и с тех пор я начал искать Бога ближе в слове. Сосредоточиться, прикасаться к Нему и молиться Ему, что можно ощущать Бога, Его реальность и близость настолько ярко, и реально, как вы меня ощущаете его сейчас. И видите, насколько ярко можно физически, можно развивать своего духа, духовного человека до такой степени, чтобы так ясно общаться с Богом. От чего это зависит? От того, чтобы развивать своего внутреннего человека. Чтобы иметь жажда большая внутри. Чтобы наполнить свой дух Словом Божьим. Чтобы молиться Боже. Чтобы просто искать его. Чтобы жаждать Бога. Если можно так близко общаться с Богом, и всем можно так, почему ты вообще так далек? Ты не имеешь права быть так далеко от Бога. Не имеешь права. Мы все имеем доступ к Нему. Мы все можем искать Его лицо. И потому что Соломон искал Его, написано, он явился Соломону и сказал ему, я услышал молитву твою и избрал себе место это в дом жертвоприношения. Братья и сестры, это место есть место, которое Бог избрал себе. Скажи соседу, что эту церковь, это место есть место, которое Бог избрал себе. Скажи соседу так. Аминь. 13 стих. И Бог говорит, если я заключу небо, и не будет дождя, и если повелю саранче поедать землю, или пошлю моровую язву на народ мой, и смирится народ мой, который именуется именем моим, и будет молиться, и взыщут лица моего, и обратятся от худых путей своих, то я услышу с неба и прощу грехи их, и исцелю землю их. О чем Бог здесь говорит? Во-первых, Он говорит, это место я избрал себе. Это есть церковь, где я буду жить. И говорит, вы будете приходить в церковь служить мне. Вы будете приходить в церковь поклоняться. И если я заключу небо, это значит, если будет проблема, неприятность. Братья и сестры, слушайте сюда. У каждого из нас, вы слушайте меня внимательно, у каждого из нас бывают такие моменты, когда тебе кажется, что небо запрето, небо закрыто, что Господь заключил небо, что все, не получается ничего, все плохо. Бог говорит, такое время, если Бог заключит небо, или дьявол заключит что-то для твоей жизни, благословение, прекратит, или, помешает благословение твоей жизни, слушайте, ты не расстроишься, не расстраивайся,
Ты не переживай, не роптай, не ропщи, ничего. Поэтому тебе надо было и служить Богу до того. Поэтому есть храм. Поэтому есть церковь, которая будет служить как твоей крышей, твоя защита. Чтобы не случилось в миру, чтобы не творилось вокруг тебя, если ты находишься в этом храме, если ты член церкви, если ты пребываешь в Доме Божьем. Ты строишь себе ограды, ты строишь себе защиту, ты строишь себе крышу во время, ко времени дождя, чтобы ты мог быть место безопасности. Вот почему мы ходим. Некоторые говорят, зачем мне ходить в церковь, я все хорошо. Глупость. Глупость. Ты хочешь дождаться, пока все будет плохо, чтобы побежать в церковь. Тогда хуже станет. Лучше поздно, чем никогда, конечно. Но еще лучше вообще избежать неприятностей. Вы слушаете? Неприятности будут в жизни каждого человека. Но если мы с вами уже будем ходить, вооружать себя, вооружать себя и подготовить себя, укрепить себя до неприятностей, то когда неприятность уже приходит, то мы просто отвергаем, мы просто сопротивляем, мы просто стоим, и мы разрушаем всякие творения зла. Потому что мы уже укреплены до неприятностей. Вы слушаете? И здесь Библия говорит, если случится такое, что заключится небо, и не будет дождя, то есть не будет благословения в твоей жизни вдруг. В твоей жизни вдруг не будет радости, или вдруг нету мира, нету покоя, и вдруг нету взаимопонимания в семье, или вдруг нет того, нет другого, небо закрыто. Неужели нужно бросаться все и начинать плакать, все плохо? Нет, есть Бог на небе. Итак, если заключится небо, и если саранчи поедают землю, как это так? Как это саранчи может поражать землю? Братья, слушайте, бывают такие моменты, когда у тебя такое впечатление, что пожирающие пришли. Все то, что у тебя было раньше, вдруг начинает исчезать. У тебя были деньги, по одному пропадают. То туда, то туда, то туда. У тебя были друзья, они начнут покидать тебя по одному. Или предать тебя по одному. Кто-то тебя продал, кто-то тебя купил и так далее. Потому что саранчи пришли. Духовные саранчи. Что тебе делать в такое время? Когда духовные саранчи приходят и пожирают все то, что у тебя было. Есть ответ. Есть Бог на небе. И есть храм в городе. Если заключится небо, перестает поступать благословение, что мне делать? Есть храм. Я избрал себе это место. Если саранчи придут и начнут пожирать все мои благословения, куда мне обращаться? Я избрал себе место это. Еще. Или моровую язву на народ мой. Если придет болезнь на народ Божий. Если болезнь придет на тебя, язва, камни, не дай Бог рак, не дай Бог. Куда мне обращаться? Врачи говорят, что ничего не поделают, что ничего не могут делать. Я избрал себе место сии. Неужели место само по себе исцеляет? Неужели дом само по себе исцеляет? Неужели храм само по себе исцеляет? Неужели церковь сама по себе исцеляет людей? Нет. Неужели церковь посылает благословение и процветание людям автоматически? Нет. Неужели церковь автоматически просто само по себе открывает небо для благословения? Нет. Храм, церковь существует для некоторых вещей. Чтобы убрать проклятие и чтобы благословение пришло. Поэтому и существует 14 стих. Да, вы построили храм, хорошо. Вы построили храм, слава Богу. Мы ходим в церковь, слава Богу. Братья, слушайте сюда. Кто из вас знает, что
5 лет тому назад это здание здесь стояло. Кто в курсе? Что при коммунизме это здание здесь стояло. И кто в курсе, что здесь люди не всегда получали исцеление и освобождение. Кто в курсе, что несмотря на то, что это здание здесь стояло вчера, люди не приходили, не приближали сюда вчера, отсюда. Потому что храм сам по себе никому не поможет. Слушайте, кто поможет тебе, чтобы небо открылось, чтобы убрать саранчи и чтобы язву удалить. Кто тебе поможет? Послушай. 14 стих. И смирится народ мой. Кто-то сказал Бог. Нет. Тебе поможет сам себе. Только ты поможешь себе. Народ Божий должен прийти в храм. Народ Божий должен прийти в дом Божий, чтобы искать лица Бога. Но когда мы приходим к Богу, есть некоторые вещи, которые сказали, нужно делать. И смирится народ мой. Братья и сестры, вот почему с этого дня нашей церкви на первом месте будет, обычно в церкви у нас на первом месте стоит, слово. Все ждут проповедь. Теперь все мы будем ждать момента смирения и покорения воли Божьей. Приду в этот храм, дом этот, и народ мой смирится себе. Это будет на первом месте сейчас. Поклонение для того и создано. Прославление для того и создано. Чтобы помочь народу Божьему смиряться. Потому что смиренному Бог дает благодать. А гордому Бог противится. Не дай Бог, чтобы мы знали, что такое сопротивление Божье. Не дай Бог. Не дай Бог. Чтобы мы знали, что такое сопротивление Божье. Поэтому, братья и сестры, спешите в церковь прежде всего, чтобы склонить свои колени перед Богом. Чтобы склонить свое сердце перед Богом. Чтобы завязаться к Нему в плаче, в слезах и в рыдании. Чтобы смирить себя перед Ним и говорить: Господи, я никто. Ты есть все во всем, ты есть благость, ты есть слава, ты есть возвещенный, ты есть царь, Господь, а я, Господь, всего лишь свой раб. Я прошу тебя, я никто, подними меня, исцели меня, освободи меня, почти твое благословение. Смири себя. И народ мой, в том храме, который он избрал себе, прежде всего, первое дело, что народ его должен делать, это смириться. Давайте поднимем наши руки Богу. Скажем: Боже, Господь, я прошу Тебя, искренне от всего сердца умоляю Тебя, научи меня смиряться. Научи меня смирение. Научи меня смирение. Научи меня, что это такое. От всего сердца. Не внешнее смирение, но внутреннее смирение. Сокрушенный дух. Научи меня сокрушаться перед всемогущим Богом, чтобы я мог получить Твою благость. Я благодарю Тебя, что Ты это сделаешь. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Я молюсь, чтобы Бог действительно научил нас. Неважно, я в церкви или меня нету, прославление и так далее. Это должно быть то, что учит нас на первом месте смиряться перед Богом. Господь, я не мощный, но Ты сильный. Я слабый, но Ты могущественный. Я бедный, но Ты богат. Господь, я расслабленный, но Ты, Господь, укрепляющий. Господь, я не могу, но Ты все могущий. Да мы смираемся перед Богом. Он милует нас. Мы дотрагиваемся к Его сердцу. Гордость
предшествует падению. Падение. То гордый, то упадет в конце концов. Братья и сестры, я хочу вам сказать, пришло в моем сердце сейчас, что ночная молитва завтра будет что-то. Найдите себе место там. Но первое, что нужно делать, говорит, смириться, народ мой. В церкви первое, что мы будем делать, это научиться смиряться. Вы слышите? Первое наше дело в церкви – научиться смиряться. Дальше, смириться, народ мой, который именуется именем моим, и будут молиться. Вторая вещь, что мы учимся делать в церкви, это молиться. Кто из вас знает, что храм в Ветхом Завете – это прообраз церкви Нового Завета? Это учит нас. То, что там было, это в нашем примере. Люди, у кого зубы болят, особенно левой части зубы. You know? Пожалуйста, положите руку, Господь хочет исцелить вас. Левые части зубы, you know, это все. Пожалуйста, Господь, я прошу Тебя исцелить этих людей. Я повелеваю болям прекратиться. Я молюсь за сверхъестественное наполнение зубов, пломбы и так далее. Господь, я также молюсь, чтобы это правое ухо, которое беспокоит этого человека, открылось во имя Иисуса. Я повелеваю этому болью прекратиться в этом ухе. Во имя Иисуса. Первое, что мы делаем, когда мы приходим в Дом Божий, мы учимся смиряться перед всемогущим Богом, перед Создателем неба и земли. Второе, что мы делаем, второе, что мы научимся делать, мы молимся. Мы выкладываемся Богу. Мы отдаем все проблемы Ему. Все свои немощи, все то, что беспокоит нас, мы рассказываем Богу. И мы говорим: Господи, помоги мне. Я не могу, но Ты можешь. Молитва – это двухстороннее движение. Это как дорога с двухстороннего движения. Ты молишься, и внутри тебя, в твоем духе, ты слышишь, что Он тебе скажет. Иногда Он тебе скажет непосредственно. Вот почему мы слушаем Слово Божие. Иногда через проповедь Он проговорит тебе. Сначала в церкви, что мы делаем? Смираемся. Во второе, что мы делаем в церкви? Молимся. И взыщут лица моего. Что мы делаем третий? Взыскаем лица Господа. Взыскаем лица Господа. Вот почему мы сейчас склоняем наши колени перед Богом. Вот почему мы плачем и рыдаем, потому что мы хотим Его знать. Если ты будешь ходить в церковь всю жизнь, хоть 30 лет, хоть 60, ну, даже живи в церкви, если хочешь, и не будешь знать Его, не будешь искать Его лица, ты проиграл. Есть массу людей, которые ходят в церковь, чтобы искать руки Бога. Что я могу от Него получить, что Он мне может дать? Руки Бога ищут. Исцеление, пришел за исцеление, руки Бога ищут. Пришел за благословение, руки Бога ищут. Пришел за что? За другое, это руки Бога. Но что Библия говорит, что мы будем взыскать? Лица Его взыскать. И взыщут лица моего. Заметьте себя, это третье, что мы приходим в церковь делать, это взыскать Его. Именно искать. Даже в храме искать. Как это так, искать? Я думал, что Он уже здесь. Да. Он уже здесь. Но проявляется Он тем, которые ищут Его лицо. Ты можешь стоять здесь, слушайте, братья и сестры. Вы можете быть в одном зале, Бог благословляет одного, вот они сидят рядом, да? Посмотрите, вот сидят рядом.
Bog, посещает одну, благословляет ее, посещает ее, дает исцеляет, дает все. А та, если она будет просто такая вот равнодушная, она даже ничего не будет ощущать. Она вообще будет себя чувствовать ужасно, как будто она вообще не в церкви. Или она будет думать о чем-то другом вообще. Потому что она не ищет лица. Вот что. Поэтому, когда люди склоняют свои колени и взывают Господу, а ты смотришь по сторонам, а что там, кто-то говорит интересно, что-то. Сиди там. Давай, продолжай. Продолжай. Пока дьявол тебя не даст по голове. Поэтому, мы приходим к Богу, почему мы серьезные люди? Не до мелочи, не до суеты, не до ерунды. Я хочу его знать и раскрыть себя мне, его в себе. Взыскать лица моего. Где изыскать? На улице? Где-то другой? Да, но даже и в храме нужно изыскать. Представляете себе такое? Даже в храме еще изыскать. Ого. Тем более в наших комнатах. Тем более в наших домах. Как еще нам нужно изыскать? Сосредоточиться. И говорит, Господь, я нуждаюсь в Тебе. Я нуждаюсь в Тебе, Боже. Но я вижу Тебе, мне проговори мне сегодня. Я буду читать Твое Слово. Раскрой Твое Слово мне. Оживотвори Слово. Пока Ты мне не дашь Слово из Библии, я не положу эту Библию сегодня. Проговори мне. Пока Ты мне не дашь покой, мир в твоем сердце, я не перестану молиться. В каждом районе уже начали взыскать лица Божие, координаторы или нет? В каждом районе, каждый день. Пожалуйста, начните, чтобы для следующей недели уже было так, чтобы мы уже все, мы ждем пробуждения Божьего посещения. Когда народ, толпы народа будут, не то, что мы будем звать их, идите в церковь и так далее. Они сами будут держаться за нами. Приводите нам свою церковь. Приводите нам церковь. Спешите приглашать ваших друзей, пока не поздно. А то им не будет где съесть потом. Потому что Бог готовит нам пробуждение. Если у тебя есть друзья или родственники, скажи, умоляй им, чтобы они пришли пока. Со слезами умоляй их, чтобы они пришли к Богу поскорее. Чтобы они потом не стали последними. Потому что Бог начнет творить такие дела. Ой-ой-ой-ой. Спешите к Богу сейчас. Спешите расти в Бога. Спешите подниматься в Божьей благодати. Аллилуйя. Так, первое, что мы делаем, когда мы приходим в церковь, мы приходим, чтобы что? Смиряться перед Ним. Я никто, но Ты все. Я возвеличиваю Тебя. Я поклоняюсь. Второе, что мы делаем, мы приходим, чтобы молиться, рассказать Ему тяжести нашей души, перекладываться на Него и слышать Его. Третье, что мы делаем? Взыскать. Именно взыскать. Взыскать лица Его. Потому что взыскать, это значит искать, пока не найдешь. Если вы русские, вы не знаете, что такое взыскать, я вам даю определение по-моему. Взыскать отличается от искать. Искать, ты можешь искать и не найти. Но когда взыскать, это значит искать, пока не найдешь. Именно взыскать лица Господа. Это третье, что мы приходим в церковь. А потом обратиться от худых путей своих. От худых путей своих. От грешных путей своих. Обращаться от худых путей своих. Когда мы приходим в церковь тоже, мы каемся в своих грехах. Вы видите, не написано просто каяться в своих грехах. Я от худых путей своих.
Написано обращаться от худых путей своих. Допустим, я обманывал раньше. Если я обманывал людей раньше, когда я прихожу в церковь, я каюсь в этом. Господи, ну прости. И ты говоришь, зачем каяться? Я буду всегда каяться, каждый месяц. Ты думаешь, Бог дурак? Нет, дорогой. Бог поругаем не бывает. Будь серьезный. Вот что значит покаяться в том, что ты вообще этим занимался. А потом обращаться. Что значит обращаться? Допустим, я шел этим путем, грешным путем. Если я пришел к Богу, прости меня больше. Я больше не буду все обращаться. От грешного пути по пути праведности теперь. Обращаться от худых путей своих. Если не получается, обращайся, пока не получится. Проси у него помощь, он поможет тебе. Вы поняли? Обращаться от худых путей. У каждого есть, каждый знает, насколько что он на самом деле внутри. Вы знаете, кроме вас, есть кто-то, кто еще знает. Полностью от А до Я, 100% все. Что там скрывается у вас, он знает. Он знает. Так что тебе бесполезно скрываться от него, абсолютно. Бесполезно вообще. Не стоит. Так что, по-товарищески, лучше просто все ему рассказать. Говорю, Господь, ты знаешь сам, насколько я слаб. Помоги, слаб, Вот, что такое значит быть искренним. Когда он знает, что ты искренний, написано, праведник 7 раз падает и встает. Ты будешь, даже если ты падаешь, он будет тебя поднимать, вставать. Видите, самое главное, не то, что ты падаешь. Самое главное, это суметь подняться после того, как ты упал. Есть многие люди, которые упали и не могли подняться. И они не стали никем. Но есть люди, которые попадали несколько раз. Но потому что они сумели стать, они стали героями потом. Так что просто будь откровенным с Богом. Рассказывай ему свои слабости, свои немощи. И скажи ему, Господь, я тебе даю решение, что я не буду оставаться лежащим. Даже если я упаду, я все равно встану и пойду дальше. Ты можешь вот так пойти и стать чемпионом. Аминь. Так что четвертое, обращаться от худых путей своих. От греховных путей своих. То услышу, остальное уже Божье дела. Если мы это будем делать, слушай. Если ты будешь это делать каждый раз, когда ты приходишь в церковь, смирися. Не только, смиряет Боже. Господь, я смиряю, словесно. Бог-то смотрит на сердце. На сердце. Если мы будем смиряться, на самом деле, и будем молиться, каждый раз, когда мы приходим в церковь, и будем именно взыскать его лицо, и будем, что? Обращаться от своих худых путей, греховных путей, Бог дает слово. Бог говорит, услышу их с неба. Это значит, никакая сила теперь не удержит Бога от того, чтобы тебя слышать. Бог обязует себя услышать тебя с неба. Он говорит, услышу их с неба, прощу грехи их. Второй. Братья, если ты будешь обращаться к Богу, каяться в своих грехах, искренне от сердца, ты имеешь, если это искренне от сердца, ищешь его лицо. Извините, Дух Святой меня прибивает сейчас. Женщины, которые предстают операцию по-женски, фимбриомы, и любят другие женские болезни, положите руку на себя, будьте любезны. Господь, во имя Иисуса, прошу Тебя. Мы слышали Твое Слово сегодня.
Ми ищем Твое лицо, мы смираемся перед Тобой, мы молимся Тебе, мы обращаемся от худей, греховных путей наших. Сколько женщин сегодня ищут Тебя и обращаются от худей путей своих, я прошу, исцели их, подними их и дай им Твое утешение и исцеление. Дай им знать, что Ты Бог, отвечающий на молитву. Господь сказал, я услышу их с неба, прощу грехи их и исцелю их. Есть исцеление для тебя, если ты будешь искать и смиряться. Есть ответ на молитву для тебя. Ты будешь искать и молиться. И Господь обещает простить также. Давайте станем на колени. Аминь. Давайте станем на ноги. Пожалуйста, братья и сестры, прославление, пройдите сюда. Скажи Богу, подними свои руки к нему и говори, Господи, я ищу Твое лицо. Или если вы хотите, вы можете на колени, кому как, можно сидя, можно на колени стать, можно на ноги стать. Просто скажи ему, смирись перед ним, скажи, Господи, я ищу Твое лицо. Боже, я ищу Твое лицо, я ищу Тебя знать. Помоги мне, Господи, взыскать Твое лицо и Тебя знать. Скажи ему, Господи, я смиряюсь перед Тобой. Написано, и смириться, народ мой. И смириться, народ мой. Скажи ему, Господь, я смиряю себя перед Тобой. Я смиряюсь Тебя, Господь. Я смиряюсь перед Тобой. Я взываю Твое лицо. И смириться, народ мой. И будут молиться, написано. Молись Богу. Скажи, Господь, я смиряю себя. Не просто внешне, не просто словесно. Я смиряюсь. Во имя Иисуса Христа. Аминь.